Всем привет, дорогие друзья, уважаемые подписчики и гости канала. Мы находимся на севере Московской области, в Пушкинском районе. И сегодня нас ждет обзор испанского камина в стиле хай-тек от производителя Racal. Модель будет Racal LL25B. Поговорим немного о бренде. Фабрика Racal находится в 50 километрах от города Барселоны, в городе Вик. Основан в 1982 году. Racal тесно сотрудничает с дизайнерами для создания продуктов, которые объединяют лучшие качества, чтобы вы могли по достоинству оценить их в своем доме. Отметим очень важный момент. Все детали производитель изготавливает сам. В этом мы убедились на собственном опыте, побывав в 2017 году в гостях у производителя. Вот некоторые кадры оттуда. А теперь давайте приступать к монтажу, а после поговорим о самом камине. Итак, друзья, камин установлен и готов к работе. А теперь давайте заглянем в технические характеристики. Высота вместе декоративным кожухом 2712 мм, ширина 1019 мм, глубина 745 мм. Вес камина 150 кг, КПД 75%. Диаметр дымохода 180 мм, диаметр приточного патрубка 100 мм. Номинальная мощность устройства 14,4 кВт. Небольшое отступление, друзья. У компании Racal имеется две линейки. Основная, которая идет под названием Racal, и серия бюджетная, которая называется LL Color. Вот как раз таки камин LL25B относится к этой линейке. И на примере данного камина я вам расскажу про все особенности, которые присущи серии LL. В принципе, отличие серии LL Color от обычной линейки заключается в том, что там использовано более простое конструктивное решение, точнее более простое техническое исполнение, и в некоторых участках уменьшена толщина металла, за счет чего производитель добился такого же высокого качества, но при этом на выходе у продукта доступная цена, ну и такое же хорошее качество. Все камины серии LL выполнены в 3 стекла, имеют высоту вместе с декоративным кожухом 2,7 метра, футированы вермикулитом, имеют чугунный колосник, большой зольный ящик, высокий дымосборник. Всего в серии LL имеется 6 моделей каминов, 2 угловых и 4 пристенных. Угловые это LL25B и LL25A. Отличие в том, что у 25B над топочной камерой у купола есть выступ, а у серии А, точнее у LL25A, этот выступ отсутствует, поэтому там сплошной купол. В принципе, LL25B выглядит более привлекательно, более интересно за счет того, что этот выступ имеется как сверху, так и под топочной камерой и имеется небольшой фартук, за счет чего приобретается геометрическая гармония. И оставшиеся 4 пристенных камина – это серия LL15A, 15B, 15D и 15E. 15А и B – это обычные стандартные пристенные в 3 стекла камины. Точно так же А и B отличается наличием вот этого выступа у купола. И серия 15E и D – это с наличием банкетки. Банкетка может быть слева относительно топочной камеры и справа, соответственно, D и E. А теперь давайте приступать к розжигу, а я вам покажу все в деталях. Первое, на что я хотел бы обратить ваше внимание, это фронтальная дверца. Она имеет большую ширину, за счет чего мы получаем потрясающий обзор в процессе горения. Вдобавок ко всему у нас у камина есть еще боковые стекла, за счет чего мы, даже если мы разместим камин в угол, у нас будет обзор, то есть все 90 градусов будут охвачены. Поэтому из любой точки нашей комнаты пользователь сможет насладиться красотой огня. Открывая дверцу, сразу давайте посмотрим. Ручка металлическая, но она просиликонена, поэтому даже когда камин нагреется и будет работать в режиме номинального горения,
хоть ручка будет горячей, но за счет наличия вот этого силикона он смягчит, что ли, ощущение, поэтому вы сможете быстро открыть-закрыть дверцу, но лучше все равно припаситесь рукавичкой, чтобы не обжечься. Приступаем к самой дверце. Внутренняя часть дверцы. Здесь укомплектован толстый, качественный уплотнительный шнур, скорее всего, итальянского происхождения. Здесь в техничке он не указан откуда, но итальянцы делают такие качественные шнуры, за счет чего этот шнур нам позволит плотно закрыть дверцу, обеспечить герметичность. И, как следствие, мы сможем получить более качественное, хорошее управление камином. То есть наши регулировки должны работать более чутко. Двигаемся дальше. Топочная камера у нас, как обычно, футирована вермикулитом. Вермикулит — это потрясающий изолятор, который будет защищать весь корпус камина от контакта с огнем, от нагрева, перегрева в том числе. Поэтому вермикулит будет отражать основную часть, все тепло будет отражать обратно в топочную камеру, за счет чего у нас образуется более высокая температура горения. И как следствие это полное чистое горение, чистое стекло и меньше выбросов в атмосферу. На задней стенке, если вы посмотрите, у нас здесь есть отверстие, поэтому здесь вторичный дожик реализован. Вторичный дожик у нас отвечает за повышение КПД, за повышение и дожик несгоревших газов, уменьшает выброс СО и повышает, собственно говоря, КПД, как я уже сказал. На фронтальной части вы можете увидеть металлическую планку, а между ней щелевидное отверстие. Это как раз таки тот участок, откуда подается воздух для опции чистое стекло. Поэтому здесь все основные опции представлены, то есть вторичный дожик, чистое стекло и колосниковое горение, то есть основная подача кислорода. Раз уж я сказал про колосниковое горение, здесь, ох, какой он тяжелый, здесь находится не просто чугунный колосник, он, во-первых, огромный, толстый, чугунный и качественный. Поэтому долговечность этого колосника, я думаю, что обеспечена. А если мы посмотрим под колосниковой решеткой, мы можем увидеть как раз таки наш зольный ящик. Он здесь выполнен в виде совка, то есть совкового типа. Поэтому, может быть, как следствие, будет просыпаться зола перед камином, вокруг камина, в самом зольном пространстве. Поэтому имейте все необходимые инструменты для того, чтобы время от времени вам придется здесь убирать. Ну, это, скорее всего, не то чтобы минус, но это неизбежное последствие эксплуатации камина. Единственное, наверное, о чем мы с вами не поговорили, это ширина. За счет того, что у нас топочная камера достаточно вместительная, здесь поместятся дрова размером до 45 сантиметров точно. Поэтому с подбором дров у вас тоже проблем не будет. Важное требование к дровам: дрова должны быть сухие и лиственных пород, влажностью до 20%. Самая простая формула, как добиться таких сухих дров в домашних условиях: вам необходим навес. Под этим навесом вы складываете все свои дрова, которые купили, накололи, нарубили, и храните минимум 2 года. 2 года хранения под навесом обеспечит вам влажность от 12 до 20%. И вы этими дровами можете уже пользоваться для растопки камина. Важная особенность, чтобы дрова были не смолосодержащие, не хвойных пород, потому что они будут, во-первых, быстро загрязнять наш дымоход, они будут выделять больше копоти, и наше стекло будет с высокой вероятностью подвергаться покрытию сажей. Поэтому учитывайте эти все детали, когда вы будете пользоваться камином. Ну что ж, давайте закладывать дрова и разжигать. Итак, друзья, мы растопили камин. Он пока что набирает свою рабочую температуру. Вот. Возможно, в топочной камере уже нормализовалась высокая температура, но тем не менее должен нагреться весь корпус, купол, начать обгорать краска. Вот. Поэтому минут через, наверное, 5 мы сможем уже, или даже минут через 10, когда уже и тяга будет уже установлена, дымоход весь полностью прогреется, мы сможем посмотреть, как ведут себя регулировки. Собственно говоря, про регулировки я до этого ни разу ничего не сказал, чтобы сейчас на них уже обратить ваше внимание. Значит, смотрите, регулировки у нас находятся в нижней части под выступающим бортиком. 2 регулировки. Левая отвечает за подачу воздуха на колосник, то есть мы, если ее перекрываем, у нас будет просто
предотвращена подача воздуха на горение через сквозняковую решетку, а правая задвижка отвечает за подачу воздуха на опцию чистое стекло и вторичный дождь. Другими словами, это наша основная регулировка, которой мы будем манипулировать и создавать режим длительного горения. Стоит мне сейчас немножко, наверное, закрыть, она резко поменяет картинку в нашем камине. Я сейчас закрыл, ну, собственно, вы сами увидели, очень быстро горение просто изменилось, ну, вы сами можете увидеть. Практически горение здесь не происходит, то есть немножко маленькие языки пламени. Вот это режим длительного горения, о нем мы чуть попозже поговорим. Кстати, обратите внимание, в обратном положении регулировка тоже очень быстро приводит нашу картинку, наши дрова в режим интенсивного и номинального горения. Вот, собственно говоря, сейчас у нас задвижки открыты, сейчас это интенсивное горение. Если мы захотим уменьшить скорость горения наших дров, в принципе, можем сначала закрыть колосник, а регулировку, которая отвечает за вторичный дождик и чистое стекло, уже постепенно манипулировать, чтобы поймать какую-то золотую середину, какую-то картинку, которая вам больше всего будет нравиться. В принципе, здесь на самом деле играться можно долго и много. Ну, рано или поздно вы как потребитель придете к какому-то универсальному положению регулировок, которые будут больше всего нравиться вам или вашим родным и близким. Вот, поэтому здесь на вкус и цвет товарищей нет. Прошло уже буквально минут 30 с момента, как мы растопили камин. Камин уже полностью прогрелся, прогрелись трубы, прогрелась, можно сказать, вся конструкция камина, и уже, наверное, процентов на 40 обгорела краска. Вот. Поэтому в данном уже состоянии камин будет на 100% четко реагировать на каждую из регулировок. Но давайте с каждой по порядку и более точно. Значит, первая регулировка, про которую мы говорили, она находится слева, это наш колосник, то есть перекрывается подача воздуха через колосник, но вы можете заметить, сильно картинка не поменялась, она чуть-чуть снизила, наверное, скорость горения. Основной же визуальный эффект мы достигнем за счет того, что будем манипулировать регулировкой справа. Я ее называю регулировка номер 2. И вот она как раз-таки отвечает за вторичный дождик, за подачу воздуха на чистое стекло. В общем, подача воздуха сверху вниз. Если первая регулировка снизу, то это подача воздуха сверху. И вот здесь, приводя в определенное положение, можно уже посмотреть, как изменилась и картинка. Я полностью ее, конечно, не втопил. Вот сейчас в этом положении вы можете заметить, как на задней стенке как раз-таки из каждого отверстия стреляют вихри пламени. Здесь как раз-таки четко видна работа вторичного дожига. Вот. Ее можно увидеть, когда мы перекрыли колосник и оставили в приоткрытом положении регулировку справа. Вот, в принципе, это режим, при котором горение медленное. Можно сказать, что это режим длительного горения. В таком режиме производитель предусматривает и рекомендует эксплуатировать отопительное устройство основную часть времени. В интенсиве мы топим, когда растапливаем камин и когда пытаемся привести, то есть прогреть помещение. В таком случае нам, конечно, нужно поставить интенсивный режим горения, чтобы мы быстрее прогрели наш дом, первый, там, второй этаж. Вот как только прогрелось помещение, мы дальше уже переводим камин в режим поддержания тепла, такими, иными словами. В максимуме в пике выдает мощность порядка 17-18 киловатт. Номинальная мощность камина составляет 14,4 киловатта. В принципе, этой мощности хватает за глаза, чтобы 150 квадратов поддерживать в тепле, при условии, что ваш дом утеплен и не имеет там повышенных теплопотерь. Потому что частая проблема, с которой мы иногда сталкиваемся, заказчик покупает какое-то отопительное устройство, печку, камин, каминную топку, которая соответствует по мощности под его квадратуру. Начинает пользоваться и в результате сталкивается с тем, что тепла не хватает. Он топит в интенсиве, и все равно дом быстро остывает. Человек по незнанию, конечно, обращается в магазин и говорит: вот, ваш камин не топит, не работает, не греет, он не соответствует заявленным характеристикам. К сожалению, это ошибочное мнение. Все связано с тем, что дом недостаточно хорошо утеплен. Есть строительные нормы и правила по утеплению, по теплопотерям, и если
ваш дом соответствует этим нормам, в таком случае, какой бы вы камин ни брали с указанными характеристиками, он всегда будет оправдывать ваши ожидания и соответствовать тому, что указано в тех документации. Потому что каждый камин, который выходит на российский рынок, он проходит сертификацию. Просто так эту сертификацию нельзя пройти, поэтому благодаря этому документу мы можем с уверенностью считать и знать, и думать, что характеристики, которые указаны в этой книжке, документации, они проверены, они соответствуют действительности, поэтому нужно искать ответы на вопросы в других местах, то есть в утепленности дома. Пока я говорил, у нас тут и дрова подсели. Давайте закинем еще дров. Я приведу в открытое положение обе регулировки. Даже с небольшой порцией дров, даже можно сказать, что почти что углей, при открывании двух задвижек, интенсивность и реакция, в принципе, камина моментальная, что мне очень нравится. Здесь две заслуги. Во-первых, очень классное техническое исполнение воздуховодов, точнее не воздуховодов, а каналов подачи воздуха. Это раз. И второе, это герметичный камин. Ранее я вам говорил про уплотнительный шнур, что он высококачественной большой толщины. В этом мы сейчас убедились, что каминная дверца прилегает достаточно плотно, чтобы обеспечить герметичность нашего отопительного устройства и, как следствие, получили хорошую управляемость. Силиконовая ручка, она нагрелась. Я сейчас даже голыми руками могу дотронуться, но она очень горячая, поэтому без рукавички уже, к сожалению, не подойти к этой дверце, не заложить дрова. Но я это сделаю, потому что нам нужно сделать еще одну закладку дров. Важная особенность, когда вы открываете дверцу, открывайте это плавно, медленно и не резко, потому что может вырываться пламя. Как же жарко. Так, здесь я без комментариев буду делать, потому что я не могу и говорить, и делать одновременно. Иногда, друзья, для того, чтобы показать, насколько классный и крутой камин мы имеем, не обязательно что-то говорить. Я думаю, что комментарии излишни, управляемость потрясающая. Можно увидеть различные режимы горения, как все это красиво работает, как все это красиво горит. Вот, поэтому регулировки работают очень круто. Единственное, сразу можем сказать, что левая регулировка для нас абсолютно бесполезная. Мы никакой визуальной разницы не видим, поэтому ее, независимо от того, что мы человеческим глазом своим не замечаем разницы, приводите в закрытое положение, когда камин разгорелся. А уже следом регулируйте вторичный дождик и подачу вообще воздуха сверху, чтобы поймать идеальную картинку для вас. Вот. Либо просто перевести в какой-то режим длительного горения и наслаждаться уже работой камина. С какими недостатками, возможно, вы столкнетесь, друзья, как потребитель? Мы в процессе эксплуатации убедились в том, что, в принципе, фронтальная дверца, она, как бы мы ее, какие бы режимы не испытывали, в принципе, она осталась чистой. Единственное, сажей покрылись боковые стекла чуть больше, чем фронтальная. Вот. Это, наверное, один из немногих минусов, которые мы выявили в процессе эксплуатации. Но стоит вам добиться стабильной высокой температуры в топочной камере, боковые очистятся, но вот все равно процентов на 10-15 копоть останется. Вот. Но это уже особенность работы данного камина. А теперь давайте подытожим, друзья. Дизайнерский камин Racal LL25B по-настоящему уникальный продукт. Он подойдет даже самому взыскательному ценителю эстетики и впишется в любой интерьер. Основная причина популярности в России и во всем мире современных каминов от компании Racal – это высокое европейское качество, внимание к деталям, выгодные цены и неповторимый внешний вид. А на этом, друзья, наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы,
Пишите их в комментариях, мы обязательно на них ответим. А также не забывайте ставить лайки, подписываться на наш канал и нажимать на колокольчики, чтобы не пропустить следующие выпуски. Ну а я с вами прощаюсь, ведущий канала Камин-Дом Масис. Камин-Дом. Здесь говорят правду о каминах.